Мы делали множество выездных уроков, множество в 11 школе по физическому воспитанию тоже проводили программы с инструкторами и сегодня вот э, дошли до того, что знакомим их уже у себя на базе э, со всеми нюансами. Наше глубокое убеждение, не только мое, но и всего педагогического коллектива, это то, что патриотов могут воспитать только патриоты. И э, мы давно сотрудничаем со схидным корпусом, мы давно сотрудничаем с разными нашими подразделениями, особенно, конечно же, теми, кто участвует в военных действиях, в антитеррористической операции. И сейчас своеобразный вакуум образовался военного патриотического воспитания в школе. Просто потому, что основной коллектив школ – это женщины. И, конечно же, на своем уровне, на уровне мам, они могут патриотически воспитывать детей. Но школе нужно, нужно мужское патриотическое воспитание. И, по-моему, лучше, чем такие подразделения, как скидный корпус, обеспечить такое воспитание никто не сможет. Сегодня мы Учеников 11-й школы города Харькова, одной из самых патриотических школ нашего города, привели с экскурсии на базу роты «Схидный корпус». Показали им нашу технику, наши автомобили, познакомили с оружием, естественно, предварительно рассказав по технике безопасности. И, в принципе, показали быт и то, как обустроена база бойцов, которые защищают нашу страну на Востоке. Уже сейчас мы видим, что интерес огромный существует у ребят и к чисто внешним каким-то проявлениям военного патриотического воспитания, к той же технике, которую нам показали, к тому же оружию, которое они смогли после соответствующего инструктажа увидеть и узнать о нем больше. Ну и, конечно же, вы знаете, наши патриотические дети, они прониклись духом, духом той вольности, той свободы, патриотизма и ответственности, которой, мне кажется, просто пронизана вся атмосфера не только базы, а вообще всего Схидного корпуса. Это в рамках исполнения указов президента о патриотическом воспитании молодежи, чтобы дети не понаслышке, а более наглядно понимали, в каких условиях добывается независимость нашей Родины и как-то более плотно их познакомиться со всеми азами нелегкого труда по защите. Мы, естественно, будем дальше работать и благодарны школе за помощь и детям, и будем друг друга радовать и взаимовыгодно сотрудничать.